А через сколько примерно? Если не понимаете, хорошая машина, я могу... Капец, вот так вот. Вырвало. Ну, ошибка так и не повредила ничего. Не, крышу помяли. Ладно, спасибо большое, я Наталья. Тогда позвоните, как подойдете, хорошо? Ага, спасибо. До свидания. Я думаю, помочь А про... это ваша машина? Идею сказали по поводу позвонить. Профук, позвоните. Да нет, пробить. Это